я купила вот такую штучку, которая крутится вот так вот. И вот так и навела порядок. И вот тут у меня для косметики вот такая штучка. Чистота, порядок. Единственное, надо закалывать, чтобы масочки делать. Це ж, мабуть, цікаво, що Шо... тут тут лежить. Що тут тут лежить. Масочки всякі мої. серуми. Це Стівен купив. Я забрала, бо він не пользується. І, девочки, Стівен мені... Стівен мені вчепив отакий європейський душ. Ванну не буду показывать, было бы страшно. А буф там торчал вот такой. Вот этот набалдашник просто торчит вот так вот из, из стенки. И все. Вот так ему тут такой порядочек. Не, наверное, мои кое-какие вещи остались, так на всякий случай. там бровки подщипать такой. это стимул принадлежности забыла сказать. Вот эту штуку двухэтажную купила на Амазоне за 15 долларов. Там были дешевле, но мне хотелось, чтобы пришло быстро. Короче, понаводила порядки по ванным комнатам. Вот эту штучку купила. Там можно было взять дешевле, вот эту двухэтажную. Там за 10, за 12 долларов. Надо было ждать 3 дня. А это, короче, они прямо тут типа... Сейчас мы вам привезем. Я вчера заказала вечером. И сегодня мне уже... Часов 10 уже и пришло. Вот. Но это про своя индивидуальная ванная. С туалетом. Ну, она гостевая. Это для гостей. Но, ну, удобнее, когда, блин, чтобы не ждать утром. Я бываю, мы есть, там едем, Я жду, когда Стивен в ванну, потом, ну, он первый. Я же с Дэнчиком А потом я. Короче, день прошел не зря тушу капусту и что я сейчас хочу сделать? Пасту вармешелю с этим. Кипа по с фаршем. Так много комментариев писали. Ой, вармешелю пришел есть в итальянский ресторан. Я... что, дурная есть вармешелю? меня Менавармешель... я знаю, можно вкусно приготовить пасту. Можно вкусно приготовить пасту в ресторанное, она вкусная. Но все равно мне оно ассоциируется с бедной едой. Я в детстве не любила. Я вообще не люблю вареное тесто. Не люблю вермишелью, вареники. Можу здесь это очень редко. Пельмени так себе. Ну, короче, вареное тесто. Оно мне не нравится. А для Стивена это высшая кухня. Я сделала макароны по-флотски. Вообще была в планах сделать вот эту вот, знаете, в планах была курица с вот этим соусом, вот, вот этом маринаде, что мы купили в лабаните. Но Стивен что-то так долго чухался и короче он часа в два. Каже, поехали за курицей. Ну, а я вчера я забыла купить бедрышки чи шо. Ну и так оно ну, должно мариноваться, хотя, я говорю, ну, часа ну, три лучше на ночь, поэтому... Не знаю, может мы вечером поедем купим. Бедрышки. Бедрушки. Что на завтра. А в этот фарш всегда есть в холодильнике, Это будет вермишелька. Мы кажем вермешали по флотски. А, а итальянцы, это, якобы на оно, чешу. Ну, короче, ну, оно какое-то название имеет итальянское. Там трошки оно ну, чуть-чуть по-другому. Прямо уже итальянское блюдо. Я все недавно было сделала вот это с, с этим... Ну, по-флотски просто, господи, с фаршем. Стивен в таком шоке был вообще. Я очень вытаращила, ты шо? Думаю, бля, ты ж надо. Это считается, как, ну, как бы... Ну, Блядь, таке блюдо, що може і дитина приготувати, і якби, ну, жінці, Ну, що це такое мужское, що мужик може приготувати. Да? А тут прям удивила. Класно. То супом гороховим удивиш, то макаронами по флотски <рес> Як воно? То галушками удивиш, то этим то макаронами по флотски И как капустынки валяется уже, так довго, ото ще як борщ я готувала. Не знаю, буде таке Стивен їсти чи ні, Ну я буду точно. Стивен купляла этот ананас, уже такой порізаний, кусочку, ну, такими ведьми. Брусочками, бо він дела вчора... Все про Гамбургер. Я йому подарила книжку на день рождения. І там... все, гамбург... все про гамбургеры. В каждом штате типа свой гамбургер. Ой, с ананасом, не знаю, по-моему, это Гавайи, или Вот. И он нашел там це рецепт, ему понравился. И приготовил вчера вот этот гамбургер с этим с ананасом и с каким-то соусом таким китайским каким-то. Ну, какой-то такой китайский соус вкусно будет. И на нас остался. туда в капусту. А что? Эксперимент. Да? Вот бачите? Кусочки ананасика. Просто хочу, чтобы поменьше этого. Чтобы поменьше жира. Это потому что я одной рукой мне неудобно. Я всегда добавляю чуть-чуть сока томатного или, или, пасты, прям чуть-чуть-чуть, чтобы цвет дал. У меня она белая, она мне некрасивая и не аппетитная. Я знаю, есть люди, которые вообще не любят. У меня соседка была в Кремлозе. Говорила, я не люблю это капусту красную. А это, это беньки вытрясила. Там собрались по поводу похорон. Ну, как соседи. В курсе, там 9 дней 4... А, да, в 9 дней было Масловских. И это соседка Нина. Не знаю, что за это. Тема была в накаже. Я не люблю красную капусту. Все женщины такие старше меня, ну, как мамка моя. А я так и думаю, чу, фу, это надо, не любит красную. Я наоборот эту белую не люблю. Что это темнеет? Тикток. Денчик жде. Денчик жде на улицу пора идти. Проснулась, у меня было больство после обеда. Мовчала, мовчала целый день. Не було с кем была, как Стив работает, а я своим делом занимаюсь. Включила. Похвастаться. Оно а тебе приятно. Я люблю, когда вот это на чистоту. Блядь, что надо мне? На чистоту, когда что-то новенькое. Он так даже радуется какой-то детальке, что такое купишь новенькие, блядь, какую-то посудочку, тарелочку, какую-то мысочку и радуется. Контейнер какой-то, я люблю всякие органайзеры, контейнеры. Когда все сложил, так, о, красиво, убрал какой-то бедлам, какой-то мес, ну, мес, бедлам, я убрал здесь, контейнеры все послаживал, лишнее выбросил, М -м -м, классно. Короче, ананас дал свою сладость, и очень вкусно получилось. Вкуснота получилась. Сама капуста. Ананас отдал сладость в жир. А жир отдал капусте сладость. Можно ананас и попробовать. Пробуй на нас. Они сладкие, вкусные, только они непонятны то с капустой. Не знаю. Короче, надо добавить еще водички, нехотя протушится. И перчика. И короче, сейчас буду дальше готовить. Добавила водички, чтобы оно ну, не такое сухое. Не знаю, девочки, оно такое вкусное получилось. Я не люблю, когда сильно капуста, ну, как бы мягкая. Сейчас еще 3 минутки выключаю и все. Вот ну, иди, -то. вот, точнее, но ну, я точно буду. И все, идем с Денчиком на улицу. Жара 40 градусов. Не знаю. Нет, 39. 39. Все нормально. Короче, пошли на улицу. А это мы так гуляем. Ид собачка. Никого нема, потому что жара. Тут так мало. Тут в основном собачка уходит, гуляет.